Здравствуйте. Я зовут Станислав, я вас в компании Сегодня у нас будет два маленьких бизнес доклада, 15 минут. Мы хотели поделиться опытом и, возможно, получить какой-то опыт от вас в плане создания компьютерных игрушек. Ну, такие, Я расскажу о как мы его юзали, чем мы от этого получили. Ну, для начала, для тех, кто не в теме. другу Флэшпэй, работает как может, а добавляет добавляют всякие штучки. Последние два года добавилось очень много всего полезного. Ну, я выделил для себя такие четыре пункта. Первое это использование шипового ускорения, которое появилось где-то два года назад уже почти. Вот. По мобильных устройств, ну, такая-никакая, но все же поддержка. Я бы назвал ее полноценной, но появилась куча native на адобовских которые позволяют проектировать на мобильные устройства на флешевые приложения. Также недавно появилась поддержка многопоточности. Честно сказать, еще не, мы ее не пользовали никогда, но по перспективам люди обещают, что пашат классно. Туда выносят искусственный интеллект на, на, на дополнительные потоки или пасфайндер и много всего. И поддержка TF-текстуры, я такой маленький пунктик я его сюда добавил, но я объясню позже чуть-чуть почему. Это адобские текстуры, очень высокосжатые. Вот. И после того, как добавилось, Adobe добавила Stage 3D для ну, работы с графикой полноценной и появилась куча всяких движков. Ну, и хороших, плохих, не все мы юзеры, но тем не менее самые популярные из них. Это AV-3D, он условно-бесплатный, его используют во многих играх, сейчас на Фейсбуке есть социальные игрушки. Один из самых классных по отзывам, тоже никогда не использовали, честно, но по отзывам очень хороший движок. А 3D много стоит. Классный движок, на нем сделан на фейсбуковский, но очень-очень дорогой, невыгодно использовать. Альтернатива 3D. Есть у нас опыт с ней, ну классно, но не очень удобно. Большая, громоздкая, тяжело с ней. Ну, наверное, заметно, что здесь везде есть слово 3D, а что если вам нужна обычная двухмерная игрушка без всяких дополнительных фичей? То есть, ну, какие-нибудь, не знаю, крестики, нолики, ферма, любая, где не нужна 3 графика Тогда появился старый, тоже, тоже. давненько, но он развивается и меняется постепенно. Вот. Мы сделали игрушку и хотели бы рассказать, что, что обещал старый, что мы с этого получили и что, собственно, на какие камни подводные наткнулись. В чем проблема была. Вот. Это то, что обещают. Ну, это, по сути, такая информация с их сайта. То есть первое это то, что это open source. Естественно, это очень выгодно, появляется куча экстеншенов, всевозможных дополнений, и его можно юзать бесплатно и наворачивать своими всякими фичами. А, ну, платформенная независимость, скорее, она относится к флешплееру все же, а не к Сталину. Но, тем не менее, Сталин затачивался под мобильные девайсы, ну, пытались, в этом случае. А, и в нем, например, даже нет машинных событий, есть только ивенты, тач-ивенты. Ну, нужно сделать эту эмуляции машинных событий, до своей ручки. Это все обещает высокую производительность за счет использования GPU и текстурных атласов. Простота в использовании заключается в том, что они написаны, ну, похожие на классы экшен Script обычно, то есть те, кто знает Flash, кто его использует, легко очень может их взять. И буквально нужно 6-7 классов использовать из чтобы полноценно его запускать с ним. официальная поддержка компании Adobe. Ну, это они пишут рекламку, ставят наверное, на своих сайтах, показывают опыт своей работы с ним. Плюс есть большой очень, очень развитое комьюнити, где есть, можно, ну, в ответят на любые ваши вопросы, уже даже ответили. То есть там можно поискать вики, она очень классная и очень качественная. Вот. Ну и совместимость с любыми движками, это скорее то, что стали достаточно открытый, можно добавить физический движок или изометрический, как сделали мы. Ну. Добавили туда свои э, заметки. Вот. Ну, самый известный ассемпл э, стайлинговой игрушки — это Angry Birds, с мобильным девайсом на, ну, на компьютерный десктоп Facebook. Такой, достаточно полноценный. А, что, что мы хотели узнать, вот, когда мы делали свою игрушку? Подойдет ли старый для большой, ну, достаточно объемной э, игры? Angry Birds — -таки, это все-таки такие физические симуляторы, головоломки, крестики, нолики, На нем написать можно за один день, конечно поддержкой всех фичей GPU ускорения. Но что у нас получилось? Здесь только скриншот, здесь слабый Wi-Fi, поэтому игрушку, кто, кому интересно, может посмотреть на Facebook, она есть как прототип, можно запускать, поклацать. Мы сделали социальную игрушку QRL, докрутив к Starling свой изометрический движок, который, в принципе, будет очень даже неплохо. Показывает очень высокую производительность. Ну, какие, в общем-то, плюсы во всем этом мы получили и в чем неприятности. Вот а, на сцену помещается более больше тысячи экземпляров объектов такой, по использованию Это, ну, может быть, кто-то может сказать, что это немного, да, для... Но ну, тем не менее, для для игрушки это очень-очень весомо. А, тысячи объектов, в том, что они все участвуют в сортировке, то есть в заметили, это все очень заметно. Ну, при не падает на нормальном мощном компьютере, где, ну, среднем, скажем, где есть видеокарта, хоть какая-нибудь 50-60 FPS обеспечены, без всяких. Ну, это более 200 типов объектов на сцене. Ну, почему эти типы экземпляры, у тех, кто экшен ходит, понимают, в чем здесь прикол, в том, что, одинаковые картинки с текстурным атласом фактически не занимают места в видеопамяти никакой. Поэтому типов объектов много, из них половина анимированных, половина нет, что-то шевелится, что-то нет. Ну, также добавлены платья сюда, экстеншн для вставленного. Все это в особых тормозов не вызывает. Ну, конечно, если денег целом, много слишком не добавлять. ну, опять же, простота действительно, как и заявлялось, он, его очень легко использовать. Okay. Тому, кто знает флеш, это все те же самые классы, мы клипы, спрайты, имиджи, ничего сложного. Буквально два дня хватит, чтобы понять, как он пашет. Ну, и все это дает высокую производительность. Но, тем не менее, все так классно, как кажется. Первое, на что мы наткнулись, это ограничение текстурной памяти. Вначале мы думали, что мы можем туда совать сколько угодно графики и все такое. И ну, это не ограничение не Сталинга, а самого Adobe Flash Player, Stage 3. 350 мегабайт это абсолютный предел, который никогда нельзя преодолеть. Тем более он не рекомендуемый. Adobe пишет, что 128 максимум, который вы можете туда добавлять, если вы хотите на мобильный девайс запускать эту игрушку. Ну, опять же, это не обязательно. На самом деле 350 мегабайт очень легко уложиться, особенно если юзать те же самые ATF текстуры Adobe. Которые она сама придумала, сама добавила компания. Они сжимают, дают компрессию по сравнению с PNG форматом где-то 50%. И очень для тех, тех графиков, где важен альфа-канал. Максимальный размер текстурного атласа 2048 на 2048. Ну, это Многие тоже жалуются на вики больше всего обсуждения именно этого пунктика. что Почему я хочу добавлять туда, хочу делать файтинг, хочу добавлять больших персонажей, ничего не получается. Почему? Ну, пишут, что это невозможно, потому что так долго сделала своем что Поэтому тут нужно подстраиваться в эту ситуацию. Но здесь ничего страшного нет. В принципе, можно... Смотри, какая это и а, следующий пункт это смешивание текстур из разных атласов приводит к падению производительности. Да, и это ну, одна из самых таких, глобальных наших проблем была, потому что у нас изометрический движок, естественно, мы в атлас поместить в такой все не можем, всю графику 2048 на И, естественно, объекты все перемешиваются по Ну, я бы не сказал, что сильно падает производительность. Надо все это тестить и планировать, эти каких слоях вы размещаете свою графику, чтобы все было максимально производительно. Отсутствие пиксель профиль Collision тоже одна из самых-самых больших таких проблем. В даже девелоперы с самого они ничего не могут сказать по этому поводу. Если это большие битмапы с альфа-каналами, то есть пересечение их достаточно тяжело определять. И, ну, мы обошли это своим способом, сделали так как немножко типа стратегия, вид сверху, да, мы сделали изометрическое выделение, что в принципе позволило полечить, хоть как-то обойти а эту проблему. Ну и обратная сторона на использование GPU. Это то, что машины без видеокарты со слабой встроенной видюшкой, конечно, показывают ничего хорошего не показывают. FPS падает до 30-30 FPS, -30 иногда и меньше, при большой нагрузке. Вот. Но, ну, тем не менее, большинство устройств все-таки по ну компьютеру, эта игрушка была под десктопные девайсы, поэтому особых проблем с этим нет. Вот, большинство юзеров обладают нормальной видюхой, позволяет в играть. В любом случае, если бы делать это вообще без 3D, производительность гораздо ни ниже получалась. У нас, значит, мы, конечно, что-то не вот так делали, но, тем не менее, вот такая Какой ну, можно из этого вывод сделать? Что, я бы сказал, что Сталинг подходит больше, конечно, для маленьких игрушек, типа каких-то физических симуляторов, там, возможно, головоломочек, чего-нибудь такого. Но, тем не менее, у нас игрушка получилась, она работает, ничего там такого особо страшного нет. Ну, ограничения, да, есть, но, я думаю, в любом движке вы с ними столкнетесь. Вот. И то, что можно вообще... У Руна есть у него еще такой Brother называемый Спел, это такой же самый движок под iOS. Ну, параллельно развивается, его можно использовать на своих, ну, точно так же бесплатно абсолютно. Одно из классных движков. Игрушки на Сталинга тоже достаточно, есть уже на AppStore ну, не слишком, конечно, много. А на AppStore и на Google Play. Но, тем не менее, они встречаются. И последний, так сказать, на данный момент папафилос, ну, скажем, не развитие оставленного, а смеси нескольких всевозможных движков — это Citrix Game Engine он себе объединяет Starlink и Stage 3D, что позволяет делать ну, фактически полностью полноценные игры да, без малейших каких-то страт. Они очень движок сам по себе очень тоже легкий, содержит в себе уже готовый полный комплект игродела, так сказать, полностью физику, а там, навык, 3 физика, двухмерная физика, бокс 2D, плюс 3 графику посредством av и, собственно, Starlink. Вот. Так что думаю, что юзать все это можно, это очень перспективно, скорее всего, но надо еще, конечно, додумывать, что и где вы как вы используете и технологии, чтобы не поломать свой прожик уже на половине готового. Вот. Ну, моя часть все. Не знаю, есть какие-то вопросы? Да. А как насчет сборки мусора? Как вы очищаете память? ну, мы сначала пытались вызывать этот клин в места, но, естественно, это делать нельзя, хотели вызывать его сами, когда... Сначала у нас графика вся зипа zip распаковывается. После того, когда она распаковалась, мы делаем из них сексуальные атласы обычные, и, в принципе, видно, что через несколько секунд после запуска игрушки память падает. Сначала она там до 300 мегабайт пишет, ну, общей памяти и видео, и физической, да? И она падает до 120 сотен сразу же сама. То есть последняя версия Сталина, она как бы один день, по-моему, вышла. Мы ее обновили, и после этого как бы, проблема с сборки мусора сама по себе отпала. Я, честно сказать, до, до конца не знаю, почему так. Потому что когда мы вызывали вручную, было хуже. Ну, вручную вообще, по идее, работать не должен. Ну, вообще нет, ну, он вызывается. режим. Да, ну не, ну вообще-то как вызывается, именно И видно было, когда его вызываешь, память падала. Но при этом был тормоз в этот момент очень сильный, причем тормоз. Он влиял, мы ну, пока многопоточностью еще не пользовались, и он влиял даже на пасфайдер, на всякие штуки. Это было тяжело. Поэтому ну, последний становится нормально, Он чистит, как они, они обещали что добавить. А на мобильных платформах запускали? Честно, запускали, не, ну, я, я лично запускал на Android, я не, не понял почему, но оно нормально не показало нормально поясы. Возможно, что-то не так юзалось, хотя я брал их не сэмпл, запускал на Android девайсе. Дело в том, что он не совсем совместимы, не со всеми девайсами. Если девайс совершенно новый, да. Ну, я не знаю, вот на iPhone запускали, говорят, неплохо работает. На андроиде последних, ну тут, Android с ARM, э, с процессорами версии ARM. Седьмой и выше, насколько я знаю, они работают. И работают, в принципе, нормально. Ну, я как бы не, не тестил всего лишь на одном, на LG-шке, на Optimus. Я, там двухъядерный тоже появился, но он как бы показал очень маленькую FPS вначале. Потом я почитал, когда можно оптимизировать, но пока еще не тестил.